Это поэтесса, город-герой Ленинград, город Сосновый Бор, Татьяна Котыхова. Встречайте! Всем здравствуйте! Сегодня у нас прекрасный день, сегодня такая хорошая атмосфера. И вот это, наверное, один из тех дней, когда мы в этой суете, в беготне ловим момент, когда мы можем задуматься над чем-нибудь, посидеть, остановиться, погрузиться в себя, подумать о своем, поговорить с собой или задуматься над проблемами нашего мира. Вот. И я хочу прочитать 3 стихотворения, которые направлены на эту тематику. Я надеюсь, что вам понравится. Вот. Первое, оно без названия, но в нем есть некий смысл. Сижу я в кресле, туфель стук, вокруг красуются девицы. Они пусты, их образ скуп, фарфором залиты глазницы. Движения скованы табу, нет ни грамма отражения, нелепо собранный вампук, представленный без выражения. Опять улыбки, ложь, игра, сокрыты под их париками, опорки все из серебра, иллюзия валит клубами. Повсюду нити, резкий звук раздался вдруг из ниоткуда. Застыли барышни вокруг, и звон бокалов, и посуда. Над всей картиной шут висел, из рук его тянулись путы. Мой друг, в тот миг я посидел, его глаза похуже смуты. Они черны, циничны, страшны, бездонны, умыслом ужасны. Смеются, смотрят сквозь меня, и кровью залиты края. Я задрожал, родился холод. Здесь остров кукол, господа. И тут меня погладил холод. Мой друг проснулся только